Блин, вы уже его пропустили. Он был 16:00. Завтра приходите. Ну, блин, значит это... Как его, я не знаю, проспали. Не надо себя строить крутого. То, что ты был там админом или еще лучше. Каким Не надо админом? себя Вы сейчас чё? Вы о строить. чем? МГ информация. Какая О чем? МГ? Ну, товарищ Ты полковник. дурак или как? А, оскорбительный вопрос, значит. Вопрос оскорбительного характера. Ой, ой, какой косой, блядь. Ой. Не надо себя сейчас корчить, знаешь, у меня сейчас видеофиксация, как ты нагрубил младшему лейтенанту. Ой, полиция ДПС 25000. Это что значит? Сам придумал? Что за А жетон? он что сделал, Андрей? Оскорбил меня, плюс нецензурная лексика. Как? Как я сказал? Ну, как я Выпишем оскорбил? протокольчиком. Видеофиксация имеете, как я вас оскорбил? У меня есть вот Ну, видеофиксация. отлично. А без фоторобота как вы составили протокол, алло? Он паспорт даже не просил. Как ты заполнил протокол, если ты не знаешь, как меня даже зовут, алло? Опа, ся. Видеофиксация ведется. Еще видеофиксация ведется. Угу. Давай. Что сейчас там накинешь? При себе что-нибудь нелегально кидай. имеется? Да все у меня есть. Ты сперва в шмонай найдешь, что твое. А, ну все нормально. Товарищ сержант, проедем со мной, доставим нарушителя. Всё. Ну, давай. О, младший лейтенант, проснитесь. Смотрите, что вас творят тут, сержант. А у нас, оказывается, быдло нашлось. Чё, у себя крутого строишь? Типа, был админом, такой умный стал, да? Не, это и не умный, блядь. 14-летний школьник пытается что-то мне сделать. Школота ебаная. Да какой быдло, блядь, я тебя с жибы кинул, потому что ты долбоёб, без фоторобота заставляешь. Не обращать внимания, товарищ сержант. Видите, у человека Слышь, Андрей, психическое расстройство, видимо. Андрей, а ты долбоёб, знаешь? Да какой психический я ютубер долбоёб? Ты же... Вон, видите, болезнь свою назвал. Чё так долго? Ой, ты долбоёб. Да недолго. На, Куда моя машина делась? школа. А я сейчас тебе шмат сообщу, то что ты тут делаешь. Оформите Тебя уволят его. Я моментально. сейчас пока нарушитель доставлю тогда. Здорово, Серега. А ты не имеешь права. А где твой устав? Ой, устав забыл. Ты дурачок, да? Нет. Давай. Что дальше будет? Посадишь? А ты не имеешь права. А ты доклад сделал, что ты выехал? Марк, нас двоих уволят, Марк, нас двоих уволят. Затем уволят тебя, потому что ты будешь считаться у всех сейчас крысой. Ты будешь считаться как гангстер, понимаешь? Ты как пидорас будешь считаться, потому что ты скрысил двух человек. Можете Да мне ты КПЗ крыса, открыть, блядь, товарищ стоишь, сержант? базаришь там, Кто нахуй. считает? Сержант, можете КПЗ мне открыть? Пойдемте. Благодарю. Меня просто бесит уже Гусев, блядь, я не знаю, что делать. Извините, но мне я кажется, просто не вижу это. Эрнеста и Марка Пешко, сейчас послушай если меня. уволят, то, Откройте блядь, КПЗ, я не буду пожалуйста, потому что они благодарю. меня лишь- Не открывай ему. Слышь? Все, ты секунд не считал, слышь ты, подожди, О, куда упаковывать? Спасибо ёпта? большое, товарищ. Подожди слышь? Да, пожалуйста. А ты попал, тебе пизда. ты, подожди.